вместе. Я стоял как вкопанный. У меня не было слов. Еле выговорил: не подумай ничего плохого. Но мы еще не расстались, а я уже хочу увидеть тебя снова. Я не могу надышаться запахом твоих волос. Ты можешь остаться? Честный вопрос. Первый поцелуй, на губах твое имя. Простые слова, но я гордился ими. Так много всего вокруг, но с тобой иначе. Мне не кажется, я чувствую, что ты для меня значишь. Засыпая, держались за руки сильно-сильно. Я боялся потерять тебя, такая красивая. Я не мог наслушаться, как ты дышишь. Мне ничего не нужно без тебя, слышишь? Ай, больно, ай, больно, ай. Дай мне нежность. Ай, больно, ай, больно, ай. Дай мне нежность. Мы начинали, мечтая, наш путь к успеху. Наш день был долгим и наполнен смехом. Жили без времени, не думая о годах и минутах. Радовались, как дети, когда находили деньги в зимних куртках. Нам не нужна была слава и золотые карточки. Мы просто любили и светились, как лампочки. Ты как с другой планеты, ни на кого не похожа. Я говорю о тебе, а у меня мурашки по коже. Мы всегда оставались с собой, чему я так рад. Мы простые ребята, а не Бонни и Клайд. Думаем друг о друге, радуемся, что живем, как невидимки, трещинки на лобовом. И если ты меня спросишь, есть ли у меня секреты, я скажу, что счастлив, потому что у меня есть ты. Мы всегда будем вместе, послушай. Мне ничего в этом мире без тебя не нужно. Я благодарен судьбе, что эту песню я посвящаю тебе. С тобой я понял, кто я такой. Все мои страхи далеко, далеко. В этом городе, в этой квартире, в этой жизни, в этом странном мире я прошу тебя, будь со мной рядом. Ты моя любовь, ты все, что мне надо. Когда тебя увидел в первый раз, когда ты впервые появился у нас в офисе, я подумал, что это какая-то воображуля. Что сейчас все парни начнут уделять тебе кучу внимания, начнут знакомиться с тобой, но по-любому я так делать не буду. И потом как-то картинки в голове всплывают о том уже, как я тебе отложенные ордера объясняю, и как-то раз, и мы уже целуемся первый раз в кино. Вот если спросят меня, что такое любовь, все радости в жизни я хочу пережить именно с тобой. А без тебя оно как-то и не нужно. Если вот с утра ты мне не улыбнулась, то весь день какой-то напряженный.
Если я вот вечером перед сном тебя не обниму и 3 раза спинку не поцелую, то как-то и тревожно спать будет. Я понимаю, что хочу для тебя что-то делать. Хочу становиться лучше ради тебя. Что ты не просто моя муза, а то, что с тобой я и диким перестал быть. Помнишь, как раньше я и человека-то обнять боялся? А с тобой мне комфортно, и я могу маски снять и быть самим собой. Пока что это только с тобой могу сделать. Еще чувствую благодарность. Благодарность, на самом деле, за многое. За то, что не даешь мне унывать в сложный момент. За то, что с тобой я начал испытывать какие-то чувства, которые я, по сути, никогда раньше ни с кем не испытывал. И я люблю тебя. Я вообще не томила, я сразу согласилась. Такого красивого мужчину надо брать в оборот, если она томится. Он очень волновался. Я редко, Борис, волнуется, но в этот вечер он очень волновался. Я не ожидала. Это было очень красиво. Я сказала, да, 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 и позвонила маме. И плакала. Мама плакала, мы плакали. Я была в туалете, плакала, она дома плакала, она знала заранее. Это было 14 февраля. Я просто безмерно счастлива и пока еще ничего не поняла. Все круто.